Здравствуйте и процветайте, искатели истины в потоке мистики. Сегодня я продолжаю знакомить вас со своей авторской колодой, описание к которой есть под каждым видео. И там же есть и ссылка на плейлист, где собраны видео про каждую карту с разбором их по сферам. С разбором этих карт по сферам. Так, сегодня мы с вами продолжаем рассматривать карту Костер. И рассмотрим мы ее сегодня, подробненько рассмотрим, что карта обозначает, если выпадает в ответах на вопросы про бизнес, про деньги и про ресурсы. В сфере денег и бизнеса карта Костер предвещает период высокой активности, также очищение ресурсов, и также пришло время защиты капитала. Она указывает на то, что ваш проект или доход сейчас находится в фазе горения. Это либо мощный старт, либо необходимость сжечь старые неэффективные методы работы. То есть необходимо пройти через трансформацию, провести бизнес через трансформацию. Конечно, это изображение, безусловно, говорит о ресурсности состояния, о том, что у вас достаточно внутренней энергии и топлива, чтобы согреть свое дело и привлечь единомышленников. Также необходимо помнить о защите своих активов. Как огонь отпугивает хищников, так и ваша уверенность или юридическая чистота этих сделок ваших, либо ваша юридическая грамотность в целом станут барьером для конкурентов и недоброжелателей, вот этих вот фигур с филами и с рогами на фоне. Однако необходимо помнить, что существует риск перегорания. Огонь требует контроля. Карта предупреждает: не позволяйте эмоциям или азарту поглотить всю прибыль. Поддерживайте пламя стабильно, не превращая его в неуправляемый пожар. Горячее, горячее. Горячо. Неуправляемый пожар. Кстати, подписывайтесь на мой канал, если вам интересны и откликаются мои видео, нравится моя колода. Ставьте колокольчик, чтобы не пропустить новые видео, потому что видео будут выходить каждый день, иногда по несколько раз в день. Красное платье главной героини на этой карте и венок на голове у нее, конечно же, символизируют статусность. Говорят об ее имидже, об ее имидже, о том, что она инвестирует в бизнес, в имидж, в свой имидж в бизнесе инвестируется. Сейчас удачное время вкладывать в личный бренд и внешнюю привлекательность своего продукта. Хорошо бы, я думаю, сейчас хорошо бы углубиться в детали. Что более детально рассмотреть эту карту? В контексте бизнеса, денег, ресурсов эта карта выступает как аркан энергетического капитала и контролируемого риска. Если говорить о ресурсах, то это топливо и его цена. Карта прямо говорит о том, что для получения прибыли сейчас нужно что-то сжечь. Это могут быть старые связи, неэффективное оборудование или ваше личное время. Совет. Проверьте, не слишком ли много ресурсов уходит на обогрев. Не уходит ли, вернее, часть сжигаемых ваших ресурсов просто на обогрев космоса. Потому что костер горит ярко, но он требует постоянной подпитки. Убедитесь, что у вас есть запас дров, то есть финансовая подушка, чтобы пламя не погасло в самый ответственный момент. Обратите внимание на свое бизнес-окружение.
вот этих вот теней. Эти фигуры с вилами на заднем плане в бизнесе — это налоговые проверки, агрессивные конкуренты или завистники. Причем завистники не только вовне, но и находящиеся внутри вашего бизнеса. Пока вы сосредоточены на своем деле, на этом вот огне, вот эти вот угрозы, они остаются тенями. Но как только вы проявите страх или отвлечетесь от сути проекта, они могут подойти ближе. Мы видим, что героиня довольно спокойна в статичной, абсолютно спокойной позе, просто наблюдает за огнем, но контролирует его, да? То есть она не психует, не нервничает, не боится. Но как только она проявит страх, то вот эти вот тени, они могут стать ближе, проявиться. А поэтому карта предвещает, что ваш профессионализм и внутренняя уверенность являются лучшей защитой от любых наездов и кризисов, как внутренних, так и внешних. Эта карта может предвещать период горячей прибыли. Это не пассивный доход, который капает сам собой. Это деньги, которые приходят через драйв, харизму и активные продажи. Возможно, крупная, но быстрая сделка. Куй железо пока горячо. Если вы планировали запуск нового продукта или рекламную кампанию, то сейчас идеальное время, чтобы зажечь аудиторию. Красный цвет платья героини намекает на то, что инвестиции в имидж и самопрезентацию окупятся старицей. Конечно, женщина на карте, она не борется с тенями, она управляет огнем, поэтому здесь говорится о роли лидера. И стратегия для этого лидера может быть таковой, что в бизнесе это необходимо переходить от объекта бизнеса до становиться субъектом, то есть брать вожжи в свои руки. Вам не нужно бегать за конкурентами с палкой. Вам нужно создавать настолько мощный и притягательный продукт, чтобы все ресурсы сами стекались к вашему свету. Краткое резюме по этой карте таково. Выпадение этой карты в раскладе на бизнес означает, что у вас есть энергия, чтобы согреть свой проект. Но помните, огонь не терпит халатности. Либо вы управляете ресурсами, либо они сгорают без остатка. Будьте внимательны к тылам, но фокусируйтесь на главном, на росте своего дела. Итак, вот такие ассоциации были заложены мной в эту карту. Мне интересно почитать бы в комментариях, какие мысли у вас возникают, когда вы смотрите на эту карту. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, с удовольствием и быстро на них отвечу. До встреч в следующем видео. А пока до свидания.